автомобиль Renault Scenic, где стоит сам EGR или разъем. Получается, вот где у нас эта трубка идет. Вот вы сам EGR можете видеть, а сверху вот тут находится разъем. Если вам его вдруг надо снять, то вот сама фишка, вы отсюда его снимаете, можно достать, доступ есть. Поэтому имейте в виду, для снятия разъема есть место, можете снять. Если было полезно, ставим палец вверх, подписываемся на канал и ждем новых видео. Всем пока-пока.